Приветики, приветики. Ну вот, я на даче, наконец-то. Мне стало получше. Да ни хрена не получше. Это я так, выпендриться хотела. Организм не позволил соврать. Вот, короче, болею я до сих пор. Ничего мне не помогает. Пью эту всякую гадость. Ну, честно скажу, травки я не пила. Что-то как-то руки не доходят. Однако надо. Так, что вы там нарвать? Что бы там нарвать? Что бы нарвать такое, чтобы от кашля помогло? Единственная моя надежда на ингалятор. Как-то он по-нерусски называется. Не буду ломать язык и мозги пудрить. Вот. То есть, вот еще его куплю. Если он не поможет, то, наверное, уже ничего не поможет. Так и буду жить с кашлем. Ну, очень неприятная штука, я вам скажу. Вот он приступами как-то. То есть вот я сижу, ну, иду и там что-нибудь делаю, и запершит в горле, и все. И я вот сейчас вот уже начала думать, что по всей вероятности это у меня от вот этой трубочки, которая в рот поставляется при операции. Потому что у меня буквально же на третий и на второй день вот кашель-то начался. Вот я операцию сделала, и где-то вот через дня два, я уже не помню, у меня началась вот такая вот фигня. То есть я вот пью, ем всякую гадость. Сволочь! Брысь! Брысь! Кошка на фасоль легла. Пойду гонять. Сейчас вернусь. А я все думаю, что у меня фасоль через одну всходит, а одна взошла, 4 не взошло, одна взошла, 4 не взошло. Два рядочка вообще пустые, как будто я там ничего не садила. А это вот у меня красавицы, походу. Пока я здесь отсутствую, гонять их некому. Они здесь это командуют. Но я, правда, укрывным материалом все прикрыла. Этим, как его, спанбондом белым. 60 этих единиц. И, короче, и все, то, чтобы они не срали. Но я же не знала, что они там загорать будут. О, еще одна красавица бежит. Ну вот, такие дела. Ну что, какие новости? Через неделю мне дали талончик. Через неделю я еду до Тюмени. Вот. На прием к доктору. Это еще не врачебная комиссия. Это будет прием гинеколога. А вот он уже якобы должен мне назначить уже это, ну, что, куда, когда. А может быть, и она сразу мне, хотя нет, не должна. Они должны на врачебной комиссии рассматривать мое это всякое разное состояние души. Вот. Ну, короче, это через неделю поеду и, короче, расскажу вам обязательно, как без вас. Спасибо, что поддерживаете. Спасибо, что подписываетесь. Тем, кто делает комментарии, огромная благодарность, отдельные благодарственные слова. Что еще? Приветствуются лайки и прочие активизация, активность. Ну, знаете, что у меня с мозгами-то не то немножечко. Ну, это не от химии, это, по-моему, от жизни. Ну вот, в общем, всем здоровья и добра. Заглядывайте, подписывайтесь. Пока-пока.